Или как здесь, потому что сделал плохое зло и теперь ненавидит себя. Главное в таком сюжете сделать плохое зло не таким уж и плохим. И докинуть немного смягчающих обстоятельств, чтобы сердечко зрителя таки растопило его раскаяние. А если еще в процессе фильма герой альтруистично настрадается, то все точно хором закричат. Нет, Нагано, ты неплохой, ты классный, И да, в комиксах, если первая и вторая части, как правило, про превознеможение, то третья чаще всего про то, что герой завязал, и ему нужен триггер. Ну и что же все-таки должно являться триггером, чтобы герой наконец-то начал разносить? Злодеи все-таки обижают хороших людей, которых герой встретил в начале второго акта. И вот над Мордором начинают сгущаться тучи, а у героя начинает свистеть фляга. Врача, позовите врача.